Взрыв газа, обрушение конструкции, пострадавшие под завалами люди. Не чрезвычайная ситуация на крупнейшей котельной Европы. Масштабные учения, в которых рука об руку устраняют последствия бутафорского взрыва Спасатели, коммунальные службы города, волонтеры-кинологи и структуры Минобороны. Готовятся они с осени, чтобы встретить грядущую зиму во всеоружии. Крайне важное мероприятие, учитывая, что мы готовимся к зиме, Учитывая, что зима в Севастополе всегда преподносит массу сюрпризов, мы должны быть убеждены, что механизмы, средства, люди, которые занимаются этой работой, полностью готовы к выполнению своей работы в сложных зимних условиях. Операция разбита на несколько этапов. Сперва спасатели устраняют последствия разрыва трубопровода, затем утечку газа, а уже через несколько минут в помещении котельной взрывается газовоздушная смесь. Часть здания разрушена, под завалами остаются люди. Их извлекут из-под обломков, только когда на нужное место укажет главный биологический прибор кинолога ⁇ собачий нос ⁇ Молодец, хорошо, нашел... Собаки ищут человека, ориентируясь на легочное дыхание. Это позволяет сэкономить драгоценное время и спасти жизнь. Следующий этап – резкое понижение температуры и гололед. Бороться со стихией выходит специализированная техника, а в пунктах обогрева все готово для приема пострадавших. Главная задача этих учений – оценить готовность аварийно-спасательных служб города к чрезвычайным ситуациям. Потому что ложная тревога в любой момент, как по щелчку, может стать настоящей, как это было в 1993, м когда здесь, на Камышовской котельной, произошел взрыв при розжиге котла. Мы сегодня значит, сама пришли сюда, чтобы мы действительно не допустили каких-то внезапных таких значит, сам, ситуаций. Ну и здесь, чтобы жители города Севастополя, отдыхающие, значит, сам, радовались снегу, радовались зиме и никаких значит, ситуаций не случалось бы. Всего в учениях приняли участие более 100 человек и около 20 единиц спецтехники. Александра Толкачева, Олег Иващенко, программа «Наше время».